Вот такой вот ветер. Все стандартно, как и на всех. Мосты ниссановские, 2 задних моста. На этом вездеходе шины 1650 Форестеры. А здесь сделали подготовку под лебедку. Заказчик сам поставит лебедку. Здесь вот выхода. Это бензобак под этой крышечкой. Ну, фары, поворотники, дворник, зеркала. В базовой комплектации у нас идет и багажник, и люк в передней секции. Мотор Toyota, 1,5 литра, 109 лошадей, с коробкой, с автоматической коробкой. И стоит раздатка Isuzu Bighorn. Шестеренчатая, никаких цепей здесь нету. Карданы стоят тоже японские. От грузовика Isuzu Elf. Все тормоза в круг на всех 4 колесах дисковые. А тормоза тоже от японских джипов. А там спереди спрятан под защитой бензобак от Газели на 68 литров, в котором стоят 2 бензонасоса. 2 приоровских модуля. Если один насос сломается, не дай бог, то можно вернуться домой на втором. Ну, продолжать движение и вернуться на втором бензонасосе. Также это, когда мало топлива в баке и с креном, если идете, то можно воздуха, да, насос может схватить воздух, поэтому нужно переключать на левый насос, на правый насос, если мало топлива в баке. По нашей схеме стоят 2 гидроцилиндра на поворот. Стоит двухвентиляторный радиатор. Там в одном из комментариев меня попросили более детально, подробно рассказать. Но я даже не знаю, как еще более детально. Стоят рессоры переменного сечения от автомобиля «Газель». Амортизаторы от автомобиля «Газель». Сзади находится выхлопная система, глушитель с резонатором. Ну, здесь под фаркоп крепление. Лебедку сюда можно цеплять, и также можно цеплять фаркоп. Попросил заказчик вот такие уши установить, фонари, задние стоп-сигналы, подключение лебедки. Это для автономки бачок, фара заднего хода. Ну и давайте покажу задний салон. Дверь открывается вот так же с подножкой, чтобы высоко ноги не задирать. Здесь стоит печка тосольная и стоит фен для ночевки. Также слани для сна присутствуют. Здесь все это можно разложить и спать. 4 человека комфортно здесь помещаются. Такая вот отделка, освещение. Между секцией гармошка. То есть секции сообщаются, можно перелазить, общаться, разговаривать без проблем. Под низом выхлоп гофра, насос. Вот он, наш насос Гура, который справляется на отлично с этими 2 гидроцилиндрами и с такой большой машиной. Все остальные насосы, какие бы ни были автомобильные, не справляются. Уже все перепробовали и ушли от них. Ушли на вот такой мощный насос. Его мощности настолько много, что нам даже приходится укорачивать пружину, которая стоит на клапане, на обратном клапане, чтобы снизить его мощность хотя бы маленько. Так, кабина, сиденье водителя. Здесь диван на 2 человек. Также присутствует люк. И вот так вот вылезти, фотографировать, любоваться природой. Можно сюда облокотиться и ехать с открытым люком. Вот здесь у нас находится верхняя точка узла перелома, ставотницей для обслуживания подшипника, шприцевать подшипник. Это гофра между секцией. По кабине на этом автомобиле стоит блокировка. Это как бы защита от включения блокировки, чтобы ее нечаянно не включить. И она включается у нас только при включенном тумблере. Вот так вот. Поворотники, дворники, сигнал. Это правый бак, левый бак. Вентилятор принудительного охлаждения. А свет
ближний, дальний. Здесь прикуриватели, USB розетки для зарядки телефонов. Это печка. Вот оттуда надует. Рычаг переключения раздатки, пониженная, повышенная. Приборка от автомобиля «Газель». Топливо, спидометр, тахометр и температура двигателя. Это ручка КПП. Ну и по традиции, как мы делаем, руль, который у нас складывается, поднимается, опускается. В сторону вот так вытаскивается. То есть можно сделать в любом положении, под себя подстроить его как удобно. На окне присутствует дворник. Вот моторчик дворника. Зеркала заднего вида. Отлично у них все видно. Это датчик регулировки скорости. Мы тут сейчас катаемся, корректируем спидометр, чтобы правильно показывал вот этими кнопочками плюс-минус. Когда отрегулируем, мы этот датчик спрячем под панель приборов. Ну, вроде все рассказал. Такие вот ящики. Ну, перчаточники, да, для тряпок, для перчаток. Здесь тоже присутствует спальное место. Вот сюда кладется вот эта фанера и подушки. И здесь один человек может спокойно спать. Также в этой машине присутствуют ящики. Вот такие огромные, глубокие. Ну, вещи тоже какие-нибудь складывать. С такой вот крышечкой. И с этой стороны такой же ящик. Вот такой огромный, глубокий. Обшит фанерой, чтобы не гремело ничего. Ну и задняя секция. Отделка с такой синей ниточкой, прострочкой. Под пассажирским сиденьем у нас спрятан второй дополнительный аккумулятор, который питает фен, ну и также с которого можно и двигатель завести. Стоит блок предохранителей в таком теплом сухом месте. И стоит вакуумный усилитель тормозов. А сейчас мы полетим на дроне, поснимаем с неба, как вездеход плавает,